Как сделать костер разведчика, расскажу за 1 минуту. Готовим площадку примерно 1 метр на 2. Начинаем копать приямок, как на схеме, используя подручные средства. Я использовал топор, сухие палки и свои руки. Согласно схеме, нужно выкопать приямок и шахту для подачи свежего воздуха. Разводим огонь в приямке из березовой коры и сухих палочек. Кладем поперек костра пару подходящих сырых палок.